дышит, где хочет, и голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким, рожденным от Духа. Иоанна 3:8. Весенний ветер сушит в поле полосы, и молодой листвой шелестит. Душа поет счастливым, новым голосом, напевом ветра радостно вторит. А он то с ней в гармонию сливается, то вдруг летит свободно к небесам. Он к старикам и детям прикасается и гладит по лицу и волосам. Откуда он, куда летит, неведомо, неуловимый, близкий и простой, незримо, тихо всех людей проведывал. Весенний ветер, Божий Дух Святой. Душа ждала его прикосновения, он пронизал насквозь и улетел. И совершилось свыше возрождение, и человек заплакал и запел. Душа, как знаешь ты о возрождении? Тебе о нем кто в уши нашептал? Я ощутила ветра дуновение. Через меня Дух Божий пролетел.